هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Амма бад, иншаллах рахман, продолжим изучать похоронные обряды в исламе, которые имеют такую же важность в жизни человека, как и остальные вопросы ислама, связанные с человеком. Они тоже имеют большую важность, можно даже сказать, решающую роль в жизни и последующей жизни. То есть имеется в виду ахира, человек имеет то, как человек уйдет из этого мира. Иман ли он уйдет, или без веры уйдет. От этого зависит, конечно же, вся последующая вечная жизнь этого человека. И все, что он в жизни совершал, каким бы праведным он ни был, если его конец окажется плохим, Амазан Аллах, пусть Аллах нас убережет от этого, то, конечно же, вся вот эта жизнь, которая была прожита, его праведная вроде бы жизнь, она окажется напрасной. Пусть Аллах нас убережет от такого конца, Аллах. Когда человек приближается к смерти, мы говорили о том, что человеку, находящемуся при смерти, как вести ему самого себя, как ему себя вести, и также как вести себя тем, которые присутствуют рядом с этим человеком. Продолжим эту тему, иншаллах. Прежде всего, когда человек, уже мы видим, приблизилась смерть, человек уже выявились признаки, когда понятно, что наступила предсмертная агония, человек умирает, желательно его повернуть таким образом, чтобы поставить его на правый бок и чтобы лицо было обращено в сторону кибля. Будь это ребенок, взрослый, мужчина, женщина, разницы нету, желательно вот таким образом поставить этого человека. И подложить, конечно же, подушку под голову, сзади там как-то поставить или одеяло, или как-то таким образом поставить этого человека. Если нам, как же узнать эти признаки, что приблизилась смерть, предсмертная агония? В принципе, видно бывает человек, когда уже умирает, это как бы его ноги охватывают вялость, у этого человека ноги становятся таким вялым, уже он не контролирует, ноги искривляются, меняется форма носовой полости, то есть частые и прерывистые дыхания бывают, щеки вваливаются, и взгляд как-то уходит, как-то куда-то далеко смотрит. Сказано в хадисе посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, когда душа выходит, вот эту душу сопровождает также взгляд человека. Поэтому человек, когда уходит, душа, когда выходит из тела, вот эту душу сопровождает умирающий своим взглядом. И бывает, что глаза открытым остаются, сопровождая эту душу. Желательно вот эти глаза тоже прикрыть человеку. Если на правый бок человека не получается поставить, то желательно поставить его на левый бок, но опять-таки, чтобы он повернулся, был повернут в сторону кибли. Если и так не удается, то хотя бы желательно поставить человека на спину, чтобы он лежал на спине, но желательно поставить таким образом, чтобы под голову подложить подушку, таким образом, чтобы голова была чуть приподнята и лицом был обращен умирающий в сторону кибли. И так, как направлены его ступни и его ног. И важный момент, также присутствующим рядом с этим человеком, очень важный момент, это является сунной посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, это напоминать ему формулу единобожия, калимату таухид, ла иляха илляллах, или ла иляха илляллах, Мухаммадур Расулуллах. Этот момент, к сожалению, у нас эту сунну очень многие оставили, занялись адатами, многие люди усердствуют в тех вещах, в которых нет никакой пользы умирающему. И вот эта простая, но очень важная сунна пророка, алейхиссалям, вроде бы очень просто и легко напомнить эти слова умирающему, но мало кто из родственников в это время об этом задумывается. Кто-то бегает по комнате, кружится, кто-то там начинает подметать, кто-то комнату убирать,
кто-то начинает там какие-то другими делами заниматься, кто-то идет уже быка резать, корову резать, баранов резать. То есть вроде бы такими второстепенными, а иногда порой ненужными делами начинают заниматься, и некому напомнить умирающему слово «Ля иляха илlallah». Некому напомнить ему «Ля иляха илlallah». Желательно, находясь рядом с умирающим, чтобы один, кто-либо из присутствующих, чтобы ему напоминали вот это слово «Ля иляха илlallah». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, говорит в хадисе, саллаллаху алейхи вассалям: будьте рядом с умирающим и напоминайте ему, талкин делайте ему, напоминайте ему слово «Ля иляха илlallah» и обрадуйте его раем, говорит. Поистине это тот момент, говорит посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, когда человек находится в очень тяжелом состоянии. В этот момент даже самый кроткий, праведный человек бывает в растерянности, может оказаться в это время, то время, когда больше всего сатана, иблис приближается к человеку. И посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, продолжает: клянусь Аллахом, в чьей власти моя душа, поистине выдержать удар, 1000 ударов сабли легче, говорит, чем испытать эти муки, чем увидеть ангела смерти. И клянусь Аллахом, говорит посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, не выходит душа из тела, кроме как каждая клетка, каждый орган этого человека не почувствует боль один за другим. Хадис передал Абу Нуайм. Также в хадисе, переданном Ибн Хиббаном, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, он говорит: вы внушаете своим умирающим, то есть напоминайте им слово «Ля иляха илlallah». Поистине тот, чьими словами были, последними словами были «Ля иляха илlallah», говорит посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, он войдет в рай, несмотря даже, что случилось с ним раньше. Желательно напоминать это ненавязчиво, смиренно, милосердно и спокойно. Не нужно говорить умирающему: произнеси «Ля иляха илlallah». Не стоит ему говорить именно вот ты скажи «Ля иляха илlallah». Не стоит тем более навязывать ему это, потому что человек в это время находится в большой трудности, он испытывает тяготы, и из-за этого он может в этот момент как бы выдерживать такие колоссальные нагрузки и большие тягости. В этот человек он может сказать: я не скажу эти слова, как бы отойди от меня, ты мне надоел и так далее. То есть навязывать нельзя эти слова, просто надо вот как будто рядом сидишь и вот вслух, так не громко и не слишком тихо говорит про себя. Просто человек говорит «Ля иляха илlallah». И все. Вот тому не надо говорить, что ты скажи эти слова. Просто чтобы тот слышал, вот таким образом, с намерением, чтобы тот тоже произнес эти слова. Вот как бы просто говорим эти слова. И тот, кто напоминает ему эти слова, желательно, чтобы этот человек был не прямым его наследником. Если есть много людей рядом присутствующих, то желательно, чтобы это не был его наследником. Также нежелательно, чтобы это был его человек, который ему завидует, и нежелательно, чтобы этот человек был врагом его. Почему? Потому что эти люди, которые заинтересованы вроде бы в его смерти. Если кто-то из них будет напоминать «Ля иляха илlallah», его прямой наследник, то умирающий может подумать: вот видишь, он хочет, чтобы я побыстрее умер, и как бы мне напоминает о смерти, как бы, чтобы он хочет, наверное, чтобы умер. То же самое по отношению к завистнику или к врагу. Поэтому некоторые люди бывают, когда к ним подходят и начинают читать Ясин, они как бы смущаются, как бы умирающий, как бы я, что умираю, что ли, он умирает, не хочет признаваться, что он умирает, не хочет понять, что смерть наступила или наступает, или хоть не наступает, что от чтения суры Ясин или там от напоминания калимату тавхид, это только польза, но, к сожалению, такие люди бывают. Или может быть человек праведный, хороший даже, но из-за этих, как мы говорили, тягот и трудностей, он может как бы в этом не выдержать и подумать плохо, и подумать, что это наследник специально это делает, так хочет, чтобы я умер, как бы мне на нервы капает и так далее, и разозлившись на них, он может не произнести это слово. Но если же присутствующие только родственники, тогда, конечно же, будет только родственник напоминать ему, наследник имеется в виду. Или если, то опять-таки некому напомнить, все вот только одни завистники и враги собрались, то и родственники, то в первую очередь
предпочтение отдается наследнику. А если наследников нету, остались только завистники и враги рядом с умирающим, то из врага и из завистника выбирают, чтобы произносили, напоминали это слово ему, предпочтение отдается завистнику, потому что его вред меньше, чем вред врага, явного врага. И в книгах пишется, чтобы, когда если человек это слово, если произнесет, уже ля иляха илляллах, услышал о том, что мы ему напоминаем, то можно больше уже это слово не напоминать ему, потому что цель достигнута, его последнее слово ля иляха илляллах. Но если же после этого слова ля иляха илляллах умирающий разговаривал другими словами, уже произнес другие слова, то тогда опять через некоторое время напоминаем опять ля иляха илляллах. Бывает так, что с первого раза человек может не произнести это слово, не стоит сразу же 10 раз подряд кричать ему на ухо ля иляха илляллах. Говорим один раз и промолчим определенное время. Через некоторое время опять ля иляха илляллах. Как бы таким образом, чтобы это красиво, тактично, мудро, чтобы это было по отношению к нашему умирающему. Чтобы последнее слово было ля иляха илляллах. Также желательно, альхамдулиллах, мы и видим это у многих людей, кроме, есть, наверное, и такие люди, которые не знают это или как-то не догадываются. Это следующий момент, чтобы мы напоили водой умирающего. Это тоже является сунной. Желательно, чтобы эта вода была водой замзам, чтобы в рот ему капали эту воду, если может пить из стакана или из сосуда, то таким образом даем ему воду. Если не получается, можно смочить тряпочкой или ватой и каплями хотя бы, чтобы капать ему одним словом, напоить его. Потому что в это время есть опасность того, что иблис может подойти к нему и предложить свою воду. Это очень важный момент. Свою не только физическую, значит, помощь мы оказываем человеку, который испытывает жажду. Тут есть и момент духовный, когда к человеку в хадисе сказано, пророк алейхиссалату вассалям, в это время подходит иблис и предлагает ему чашу, вроде бы с сладкой водой, и говорит: скажи, что я достоин поклонения твоего, что я единственный твой Бог. То есть иблис сбивает этого человека с пути и говорит, предлагает ему выпить эту воду. И человек, испытывая большую жажду, огромную жажду, которую он, может, в жизни никогда не испытывал, не выдержав этой жажды, он может послушаться иблиса и принять с рук иблиса эту воду и выйти этим самым, поклоняясь иблису, выйти из религии. Поэтому желательно, чтобы ему воду подавали мы. Воду, чтобы мы подавали ему. Бывает так, что у человека не выявляются признаки жажды, тем не менее желательно давать, если уже при смерти человек находится, видно, уже умирает, хоть не видим там губы засохшие там, или какие-то признаки, или он руками там, какими-то знаками или словами не напоминает о том, что ему воду дали, хоть видно, что не просит, тем не менее, хоть капельками желательно, тем не менее, давать ему воду. Также желательно, этот момент тоже у нас соблюдают, стараются соблюдать, по крайней мере, это чтение суры Ясин над умирающим. Но также есть еще один момент, желательно также читать сурату Ар-Рад. Многие этого не знают и многие не соблюдают. Ясин читают, потому что хадис есть посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, в котором говорится: «Икрау Ясин аля мавтакум», читайте Ясин над вашими умирающими, над вашими умершими. Хадис передал Абу Дауд, Ибн Маджа и другие. Поэтому желательно читать суру Ясин. И мудрость чтения суры Ясин в том, что в суре Ясин говорится о сотворении мира, о ахирате, о судном дне. Когда человек слушает суру Ясин, умирающий, он вспоминает о судном дне, о том, что предстоит ему держать ответ перед Всевышним Аллахом, и состояние судного дня и так далее. Поэтому, чтобы он вспоминал о судном дне и задумался, куда он идет. А мудрость чтения же ас-сурату Рад в том, чтобы, когда читают рядом с умирающим эту суру, облегчается и говорит о делении души от его тела. Поэтому этот момент тоже нам желательно не пропускать. Хадисы насчет этих сур чтения, особенно Ясин, это достоверные хадисы. Желательно в этом усердствовать.
стараться читать его. И суру Ясин тоже читают вслух, то есть вот, не слишком громко, высоко, и не про себя тоже. Читаем вслух. Что касается сурату Рад, когда мы читаем рядом с умирающим, сурату Рад желательно читать уже про себя, не вслух. И желательно также, чтобы мы, находясь рядом с умершим, постарались, чтобы этот умерший был в состоянии омовения, ритуальной чистоты, очищать его от наджаса. Человек в разном состоянии бывает, когда умирает, поэтому, чтобы очищали его, умощали его благовониями, чтобы наилучшим, красивым образом, чтобы он выглядел, и на пути Аллаха стараться это делать. Потому что к этому человеку, когда умирает мусульманин, будучи в омовении, к нему приходит, сказано, ангел Джабраил. Пусть Аллах нам посмотрел такую смерть Аллаха. Также желательно дуа делать, просить Всевышнего Аллаха, чтобы Аллах дал нашему умирающему, нашему брату или нашей сестре, мусульманину или мусульманке, дать возможность умереть в имане. Потому что мы, когда просим дуа, делаем за другого, Аллах принимает наши дуа. То есть ангелы Аллаха просят, амин, говорят, и тебе того же. То есть и нам желают хороший дуа. Поэтому желательно просить о том, чтобы Всевышний Аллах и нас, и наших близких, всех братьев и сестер по вере, чтобы дал возможность им умереть в имане. Пусть Аллах даст нам смерть в имане, и пусть Аллах даст нам возможность воскреснуть в судный день вместе с пророками, с праведниками. Ассаламу алейкум.